Здравствуйте, дорогие друзья. Сегодня... Да, что-то даже неохота мне все тут рассказывать. Короче, выехал на рыбалку опять. Время 7 с чем-то. Сегодня я на кастинге. Уже, по-моему, 2 я поймал щучки. Вот. Сейчас только что отпустил одну. Ну, такая небольшая, прям щеренок. Почти как сама приманка. Ловлю на неогруз. Зеленый силикончик у меня, как обычно. Хотелось бы, конечно, подснять вам поклевку. Сегодня хочу еще в пару мест съездить. Сейчас тут спущу немножко. Ай! Удар, походу, был. Видите, она уже вон вся покусанная, изорванная, порванная. Короче, щуки она полюбилась. Купила ее только вчера. Самый недорогой силикон. По-моему, 300 с чем-то. 350 тенге за него. Работает на все 100%. Потом взял такой же оранжевый. Говорят, морковка хорошая работает. Ну, у меня еще пока ни разу себя не показала. Вряд ли, конечно, под нее какая-то там особенная проводка нужна. Какие-то водяные существа меня атакуют. Что ты, блин, такое? Фигня какая-то еще тут. Все. Нету. Еще меня очень сильно комары покусали вчера. Блин, скотины такие. Вот. Сейчас хочу еще на одно озерцо съездить. Тут еще немножко постою, потом вон туда еще дальше пройду. Мне тоже там половить охота. Ладно, сейчас туда, тут 2 заброса и туда тёпаем. Блин, надеюсь, там видно хорошо. Сейчас последний туда заброс и туда еще сейчас пойдем. Ой. Так, ладно, будем отсюда убираться. Костячик. Это мое любимое место. Обычно тут очень хорошо клюет. Ну, сейчас не знаю, будет ли. Посмотрим. Набросов 20, наверное, сделаю, и потом уже другое. Что видно, нет? Так, один безрезультативно. А, боже, это трава.
Проводку делаю равномерную и чуть-чуть с твичингом. Ой, мне на мульте. Равномерочкой провести. Ушла. Сейчас я догоню. Не просек, я даже ее не почувствовала. Блин, куда она делась? Я думаю, на записи было видно. Шестой уже заброс был. Там рыбачит. Чикс. Ух ты. Блин, я там видела это сейчас. Если бы нет, нам сейчас пригодилось. Ну там вот. Еще классно то, что приманку видно. Но ее надо прям подзаглублять, чтобы, ну, как бы ее не было видно, потому что ее так почему-то не хочет она ее брать. Еще непонятно, видно или нет. Тикс. Туда. Память отказала, поэтому запись выключилась. Сейчас. Блин, я не могу понять, видно, не видно. Ну, надеюсь, что видно. Ну так точно должно быть видно. Там видел выход.
камере на меня не было видно. Че, опять что ли? Нет. Так, ладно, я пока выключусь. Так, ну вот это место пришло сейчас. Я вот думаю, как бы мне заходить или не заходить в воду. Капец, там грязи. Да. Ладно, пока заходить тогда не буду. Комары. Клевки не последовало. Опа. Ух, я в миллиметре прямо от дерева прошел. Кайф. Так, вот туда хочу. Ладно, значит. Вон туда я еще схожу, пожалуй. Сейчас. Так. Все, пришел, а сейчас не деревьев не цеплять, и отлично. Где же наша заветная щука? Так. Немножко закрепиться. Ну, тут учапил. Не знаю, что здесь орудует щука. Это я уже точно видел. Вообще не только вон там была еще. Ну, попробуем вот эту достать, если она не ушла с точки. Фигняшка-то прилепилась.
ладно. Да, если эта проводка результата не принесет, то пока выключить. Чтобы у меня память не тратилась. Так, ну что, приехал я на то самое место, которое хотел вчера. Оно меня очень-очень порадовало. Надеюсь, что порадует и сегодня. Такс. Пока не кусает, что мне очень нравится. В тот раз я кидала, он примерно туда. Может, лягушка. Есть. Ой, в траву завела. Ай, отцепилась. Крайне надеюсь, что в кадре было видно. Я же говорила, в то место кинул. И уже становится поинтереснее. Давай туда же. Есть. Теперь она не зайдет. Ух, какая хорошая. Нет, в траву зашла. Вот это щука. Вот это да. Ну, такую, думаю, можно и взять. Какая ты хорошая. Ух, она еще и жирная, а еще и болючая. Только не воду, не воду. Дальше от воды. Сожрала силикон, вот такая вот щученция. Фу, офигеть, это мой рекорд. О, блин, это такой кайф. Фу. Сожрала она вот этот силикон. Фу, блин, ну я очень рад, она его доела все-таки. Фу, капец, адреналин шпарит. Ай, нет, руки в рыбе, руки в рыбе. Здесь немножко. Как же она клюнула. Так. Фу. Ну, вряд ли, конечно, еще что-то будет, потому что
Эта речка больше одной не дает обычно. Определенно это мой рекорд. Блин, классно. Жалко, у меня здесь стоит не поющий фрикцион. То бы сейчас она так бы мотала классно. Комар за шею кусает. Всё. Да, вот за это я люблю рыбалку. Блин, это мой рекорд. Ух, ё-моё, тут еще шершни разлетались. Вот это плохо. Не зря я сюда пришел. Это место буквально вчера я для себя открыл. Прям по кромке воды я вел. И вот она взяла. Еще, блин, классно то, что я засняла-то. Я это на всю жизнь запомню. Забуду, хотел сказать. Туда же. Даже немножко не попал. Ну, в окошках может пустить. В окошках никого нету. У меня до сих пор сердце бьется сильно, очень-очень сильно. Так, сейчас надо камеру поднастроить немножко. О, вот так. Идеально. Блин, еще кайф в том, что я плохо вижу приманку, и мне каждый раз загадка. Клюнет, не клюнет. А когда видно, я так, ну, не так интересно, конечно. Интересно, там еще кто-то есть или нет? Будем туда уже кидать в разброс. Немножко приспустил. Все, видите? Блин, капец. Еще и комары, падлы накусали. Кыш. Так, у меня немножко сбилась она. Но ради такой щуки и комаров можно потерпеть. Согласитесь. Ух, там что-то было, я видел. Так вот, кто тут гонял малька тогда. Я еще думал, одевать, не одевать штаны. Оказывается, надо было одевать. Ладно, в принципе.
что скотобазы такие. Надо бы себе еще лягушечку прикупить. Вот тебе и открыл место. Фу, комар. Кыш на шею лезет. Жалко, мне лягушки нету. Сейчас бы я бы... Ой. Вон туда бы вот я. Чипс. Комары задолбают. Ну, это мой зачет. Блин, камера не передает. Она на самом деле намного больше. Я еще пофоткаю с ней. Вообще комаринки нифига нет. В этом окне никого. И в этом никого. Но я хочу еще туда дальше съездить потом. Если я вообще туда поеду. Ай, кусает скотина. Все, уже скоро отсюда поеду, наверное. Из-за комаров. Сразу два. Вы что, офигели? Ну, хотя у меня и больше было на одной ноге сразу. Рекорд по комарам ставим. Ладно, вчера дождь на вашу траву полил, вы повылезали, а сейчас-то что? Всегда мне казалось, что в этой траве что-то должно стоять, и вот оно стояло. Так, что по времени? С хороший заброс у меня был. Ну-ка. Скользко, капец. Может, все-таки оранжевый поставить? Ой, а вот это вот уже сейчас опасная тема была. Да идите вы отсюда. Ладно, вот туда пойдем сейчас. Так, ну-ка вот тут попробуем-ка. Туда-сюда наоборот пойдем. Хочу приспустить ее немножко. Камеру тоже вниз приспускаем. Так, кыш вы, падлы, налетели. Видите ли, ужинка не пришел. Блин, может, блесенку тут покидать? То я наслышан, то, что тут блесна любит. Где выход был? Выход был? Где выход был? Вон там. Раньше вот
того, как я ловить не начал, я силикон вообще не любил. Чик на комаров. Комаров нет, это хорошо. Так. Куда бы мне шмальнуть? Вот туда, например. Отлично. А вдоль травки сейчас поводим. Может, есть кто-то. Ай! А чё, фрикцион растянут, что ли? Блин, я крайне надеюсь, что на записи было видно, я руками вот так не закрылся. 3 раза подряд сход. Чё за фигня? На одном и том же месте берет. Не туда, куда хотел, конечно, кинул. Вот тут она, вот в этом вот окошке. Берет и все. А ну сейчас попробуем ее туда выкурить. Так, ну, предлагаю еще немножко то силиконку кидать и потом уже пробовать менять приманочки. А, кстати, поздравьте меня, у меня появилось нормальное человеческое крепление. Удобное. Сейчас покажу. Вот так вот оно выглядит. Вот такая вот конструкция. Так. Что такое с мальком происходит? Ну-ка. Ебать, вон там точно что-то. Не закинул. Before. Somewhere saying no. Так, поставил вот эту. У нее обычно идет только крупная. Сейчас посмотрим. Что это? Тогда ей дадим немножко заглубиться. Так нормально будет. Что сюда едет. Хотя, может, что-то и поменьше на него, может, какой-нибудь. Не знаю, сейчас посмотрим. Туда ее. Так, перебежечки небольшие. Все, нормально.
Самое классное, что комары не едят здесь. Мне это крайне нравится. Это прям очень нравится. Опять выход был. Вон там. Прям под берегом. Вообще вот эту синюю тоже кусает. Но не так охотно, как зеленый. Вообще, по идее, ее по поверхности можно вести. Блин, кайф. Что сказать, кайф. У меня еще там резинки нету на последнем конце, на хвосте. Так. Он там кусает в том коряжнике. Чикс. А это вон там кусает. О, поймал кого-то. Тут эта синяя птичка, я его называю пипистрель. Кого-то она там ест. О, сошла. Там щука есть. Кайф. Ну-ка, давай, родная. Клюй, бро. Так, сейчас главное не паниковать, не торопиться. Можно лишнего наделать. Так надо было тогда. А все с меня галить чутко. Все доголить надо, все -то. Так, вот где-то. О. Ну все, если она сейчас возьмет, мне главное просечь только. Заглубляемся чутка и видим. Прям по берегам стоит что-то. Куда же она деться могла-то? Ой-ой-ой. Шершни, опасно. Вдоль вот этой травы хочу провести. Ой, как я идеально попал. То может быть и там что-то есть. Маловероятно, я вон туда выдернул. Значит, там шухера сейчас навел. Здесь, если она будет, я ее увижу, как она выйдет. Такая вот у меня плетеночка красивая. Так, заглубляемся. О, вот так идеально. И мне удобно, и вам видно. Ну-ка, попробуем побыстрее вести. Тут, кстати, щука такая интересная. Она вот даже в обед охотится. Тут еще, насколько я знаю, тут есть линь.
Но информация, к сожалению... Ой, это что такое? Но информация не проверена. А вода-то прохладная. Кто не захотел наш силикон жрать? Да, сейчас вот сюда я его выведу. В это окно. Вот так сделаю. Подспустил. Блин, у меня практически все мои большие щуки это были пойманы все тут. Так, ладно, сейчас я поменяюсь. Вот такая вот старая блесенка у меня имеется. Она же ложка. Понятия не имею, откуда она у меня. Ох, вот это она падает, конечно. Так, мы ее подзаглубиться даем. Начинаем вести. Взяла с окошка. Вот с этого, по-моему, да. Такая вот чеченция. Ну, ребят, пора бы нам прощаться, потому что у меня крайне мало памяти. Спасибо за просмотр всем. Ставьте лайки, подписывайтесь. Если какие-то еще будут поклевки, то обязательно прикреплю фото.